Ну-ка, выкупи этот мой. Он старый. Это много. Потому что мы сидели, сейчас скажу, ну, пятница была, да? Четверг. Сидели на спальне, там было 14 человек, а Знакину было еще на 14 февраля.
А мне, короче, я еще поставила. Ой, можно добавлять эти слова. Я просто очень неудобно. С маршрута сложно. Процесс у вас превращается в слово. Я хочу просто сделать сайт смотреть. А чаще свои не хочешь забрать? Сломаешься, не расстанешься. Да. Ну, мне вообще даже не посмотрела, даже спасибо не сказала. Ой, Наташа так все должны знать, что забыла. Говорю, Наташа, как вы так все должны знать, что забыла. Теперь на Белорусской. Саня, постарайся, что я свою домашнюю. Саня, Сейчас пока остановимся. Солнышко пойдет. Не стыдно. Мама. А чем придумала? Комары покусают. Тебя ночью не учили. А мама комары ходят. Они уже типа. Сосы — это не признак воспитанности. Признак, что комары покусали. Вот это комар. С паспортом. Небольшим мы тоже с паспортом. Тоже
часа. Границы немножко раньше, после косного. Час, через час разница.